Я повторюсь, может меня там смотрят какие-то начальники большие, но у нас, мы самая большая по территории в Европе страна, у нас вызов это сапог солдатский. Если вы будете так наплевательски относиться к сектору обороны там, на Сумах или других направлениях, как Содоль подошел на Харьковском направлении, то ну, там побывали всякие ну, депутаты народные, Костенко, еще там какие-то, что говорят те, кто критикует Содоля, это преступники. Преступник это тот, который выдает 125-й бригаде львовской... 1700 мин на 55 километров ОБС. Три САУ и два танка. Да, вот это преступники. При недокомплектации 55% личного состава нет бригады, она выведена с бою, там 5 героев Украины в этой бригаде, на, на ротацию, на восстановление. Их вывели ну, в менее напряженный участок. И с таким вызовом давать на 55 километров 1700 противопехотных мин, вот это и есть преступление. И все такие, кто покрывает это в армии, они являются преступниками. Как вот. показала практика, к сожалению, я был больше чуть, чуть оптимистом, сдерживание ОБС, только американской помощи два месяца не было, все, поплыло так, жидко, жидко, жидко. Я же говорю, поэтому я многие линии обороны рисую с большими реками. Ну, на реках тяжело преодолевать. Вот сейчас разлился, например, <coughs> сбросили воду на Никополе. Вроде бы и русло не широкие, только там все остальное болото. Да. Пройти это невозможно, эту трясину. Ну и растут деревья. Поэтому через полгода все может измениться кардинально. Смотрел вчера применение четырех вакуумных бомб против посадки <coughs> на Липсах. Это Харьковское направление с юга. И хочется предложить потому этому Стефанчуку, толстому, с Верховной Рады, Сесть вот эти канавки, которые там понарывали военная администрация. Под эти э, вакуумные бомбы. кстати, очень точно бросали. На, на удивление, настолько точно, что я просто офигел. Угу. Экономьте, конечно. Вы в Киеве сидеть не будете. Экономьте. И не ставьте противопехотные мины. Вот то, что Содоль натворил на Харьковском направлении. Со своим этим э, Лукошкиным, или Лупашкиным, или Гаушкиным. Да. Расследование там ДБР открыло по 125-й бригаде. <coughs> да вы у спрашиваете все. 1700 мин на 55 километров. 1700 мин нормальные. Это Суровикин ставил на полкилометра квадратных, на полкилометра. <coughs> То есть вы должны знать, что у нас э, фортификации от Луцка до э, Сум нет сейчас. Потому фортификации, которые построил в Фына, и они не рабочие. <coughs> Смотрел работу К2 подразделения, вчера 15-минутный ролик они выложили. Ну, конечно, в этими, <coughs> это сейчас лучшая аэробомбера у нас в, на ЛБС. Но это не за 15 минут, но я насчитал там человек 150 копнуть. У нас есть шанс. <coughs> Качественно истощать их в обороне. Но мы для этого ничего не делаем. 1700 мин противопехотных на 55 километров. Противопехотные мины, мы их не делаем в тех объемах, которые они нужны фронту. У нас нет автоматических минных заградителей. У нас с этим катастрофа. Но так как мы не делаем свои, своими способами снаряды, то ну, это чистая математика. То В перспективе полутора лет, я думаю, через 7-8 месяцев у нас, или 9 месяцев, нам могут так выкрутить руки субъекты глобальной политики, что все на этом закончится. На каких условиях это будет договор подписан, ну, время покажет. Ну и буду сам отмечать, что в районе липсы было много растительности, там все заросшее и трава. Вот такая. И для того, чтобы ну, разбросать, например, какие-то лепестки, типа э, вот этой первой э, МФП, ну я букву путать, в э, мины, э, ничего не делалось вообще. Хотя это можно было сделать, он связано с инженерами, это без, без проблем, но у нас этого нет. Вопрос, и команда несут 120-й бригады, и вопрос к оперативному не Хортица, Содолю, чего вы выдали людям с 1700 мин? Если у вас такая не комплект по штатке, вы дали свой три САУ и два танка, и вы даете 1700 мин. Но противопехотные, кстати, дали более-менее. Поэтому я о них не говорю. Но когда ты идешь ногами, противопехотная мина не срабатывает. То есть у вас проблемы с мобилизацией, а вы на противопехотную мину не делаете никакой ставки. Ну, вы либо предатель, либо идиот. Волчанская со своего Бутуса полностью была не готов к и 5-километровой зона, и сам Волчанск вообще в, не было никакой там обороны. Чуть-чуть посопротивлялись бригада помста, сводная там пограничников. И до 12 мая, до 12 мая, окончания 12 мая, не было, не, там было 150 солдат в Волчанске. То есть россияне, когда в Волчанск, в восточную часть его, там речка Волчанка, по-моему, разделяет, они не знали, что город пустой. И только 13 ночью зашла, первые, зашли первые подразделения 57-й бригады. Офигенная оборона. То есть, у нас на, на фортификации, на противопехотные мины денег нет, Выдается всего 1700 мин на 55 километров. 11 миллионов долларов очередные выделяют на содержание станции в Арктике. Нам нужна эта станция в Арктике? Если у нас сейчас стоит вопрос потери Волчанка, Волчанка, Волчанка уже нет, полностью Купинска и э, дальнейшая потеря Чугуева, Харькова, агломерация огромных городов и Сум, да? Это уже вот на носу. Но мы финансируем э, арктическую эту станцию.